Проживаю в ярких пикселях экрана, стремясь быть лучше всех в игре. Он возвышался над нирваной, мечтая королем быть в конуре. И пройден год такой загробной жизни. Глаза краснеют с каждым днем. Мозги от виртуальности повисли, застыв вдали от всех времен. Теперь он царь и повелитель. Владеет замком из песка, и только лишь безмолвный зритель покрутит пальцем песка. И вот настал один момент, когда его расстроено. Такие же властители системы, на которых вся игра – икон. Он встал, законченная игра, стабильщий рукой нажал на кнопку повар, полеты в камеру. Какая жизнь? Такой же и Але якщо це ставало буденно, то їм заздрали. Зараз же це буденно, вже ніхто не дивується його наявності. Знання комп'ютера потрібні при прийомі на роботі. Але не завжди його наявність гарантує його знання. Останнім часом людикують його і того, щоб дати. Перше питання консультантів в магазині. Для яких сили купуєте комп'ютер. Для ігор відповідь, вважається душим, його вже не дивуються. Нерідко люди сороміться в цьому зізнаватися і намагаються зробити серйозний рік, щоб не давати залежність. Ми провели своє опитування і виявили, що 90% учнів школи мають вдома комп'ютер. Поступово він стає невід'ємною частиною життя кожної дитини. Багато батьків дотримуються тієї думки, що хай краще дитина вдома за комп'ютером у них на очах, ніж гуляє з поганою компанією. Таким чином дитина отримує вільний і необмежений доступ до комп'ютерних ігор. А наскільки ти, залежний від комп'ютера, чи готовий ти, намагаючись пізнати незвідане, проводити комп за комп'ютером години, а то й дні. У цьому твій відпочинок розвага, заспокоєння і джерело пізнання. Звичайно, створені програми нехай і не завжди, але несуть користь нам. Тільки ось яким чином все це досягається. Компьютерная игра – это то, что наиболее интересно для тебя. Тебе начинает понравиться сюжет игры. Ты співвідносишь себя с головным героем. Тебе нравится графика, малюнки и музыка. Ты начинаешь сравнивать свой реальный и виртуальный и выдаешь привал. Привет. Привет. Привет, пацаны. Мне вчера купили новый компьютер. Классный компьютер. Мне очень понравилось. Меня родители, родители очень удивили. Мне должны его подарить были на Новый год, но подарили раньше. Мне очень было приятно. Ну, мне подключили интернет и закачался несколько новых выходов. Не знаете, какую игру там еще можно? Поиграть там. Не знаю, по-моему, хорошая игра, не быстро девочки ориентируются. Да, там все легко. Все. А ты вчера играл, в ПВ? Да. Да и как? Нормально. первый раз. Ну заходи, присаживайся. Ребята, готовимся. Сейчас э, у нас с вами будет проверка домашнего задания. И э, Коля, пожалуйста, будет. Коля, будет отвечать у нас свойства параллельности прямых. Готовься, пожалуйста. Алло, Влад, ты че вчера не пришел? Вот так хорошо... меня зовут Михаил. Еще с детства я сильно мечтал о компьютере. Когда у нас в городе появились первые игротеки, я тратил все деньги, которые мне давали родители. Неделями прогуливая школу, я сидел в игровых залах и спускал все свои сбережения. Первые впечатления от игр стали для меня незабываемыми. Проходило время – я продолжал сидеть в игротеках, не замечая, что взрослею. Количество игр, которые я прошел, стало просто огромным. Мой железный бог с процессором вместо сердца стал для меня лучшим другом. Мир перестал меня интересовать. Окружающая реальность умерла. Мое сознание пропиталось сплошной виртуальной компьютерной игрой. Игра только игра интересовала меня больше всего. Маги, супермены, террористы, виртуальные города и ландшафты. Я жил в их мире. В мире, где я всегда становился героем. К 25 годам я начал понимать, что так больше продолжаться не может. За все годы просиживания за клавиатурой я потерял 35% зрения, из-за чего начал носить очки. Забросил все свои увлечения, перестал заниматься спортом, стал отвратительным, приобрел массу психических расстройств, хроническая усталость, бессонница, раздражительность, навязчивое состояние, беспокойство, страх. А самое главное, я не реализовал себя как личность, я никто. И у меня нет любимого дела, нет работы. Я растерян. Я чувствовал себя птенцом, выброшенным из гнезда. Я выпал из своего виртуального мира в мир реальный. В то тягостное для меня время я осознал, что массу драгоценного времени, которое дал мне Бог, я потратил на игры. Но никому не нужный бред. Вернуть бы все назад, но время, как песок, просыпающийся сквозь мои пальцы, никого не ждет. У реальному світі він давно був би затриманий міліцією і посаджений у в'язницю. Але ні, тут в грі йому все зійшло з рук. Він відбувався від переслідування поліції і може спокійно продовжувати свою біженку діяльність. Інший завжди міг взяти участь у перегонах, купити собі іноземну конечну тачку. І гра дає йому таку можливість тепер все його в руках. Ти отримаєш задоволення. Граючи в комп'ютерну гру, тут ти знаходиш позитивні емоції. Багатьма дослідженнями доведено, що людина прагне постійно отримати позитивні емоції. Він готовий посісти, постійно повторювати дії, які приносять йому задоволення. Таким чином, прагнення добрий за комп'ютером, поступово починає набувати цілеспрямований характер. свій вільний час? Коли в мене є вільний час, я граю на комп'ютері, смотрю телевізор і гуляю з друзями на вулиці. А чи полюбляєш ти грати на комп'ютері, і як часто ти любиш грати? У мене є вдома комп'ютер, але на ньому тільки одна ігра. І в мене я Можу ходити на комп'ютерний ну, на комп'ютер такий Да. і там ну, я граю. А тобі батьки дозволяють? Так. Ти ти дуже довго там граєш? Ну, Чи пів години? Година? година там, пів, пів. А ти встигаєш уроки робити? Встигаю. Так. А чи зміг би ти відмовитися від гри з друзями на вулиці? Футбол, там, волейбол, а, заради того, щоб піти пограти на комп'ютері в ком? Я би пішов, пограв з друзями на вулиці. А скажи, будь ласка, ти маєш багато віртуальних друзів? Чи ти не немає вдома інтернету? У мене немає вдома інтернету. Тому ти і друзів не маєш віртуальних. А хотів би мати? Так. Скажи мне, пожалуйста, как ты считаешь, компьютерные игры это хорошо или плохо? Ну, если с какой стороны смотреть. Ну, если смотреть с хорошей стороны, то, во-первых, компьютер позволяет нам отдыхать от тяжелых личных дней. Отдыхать за игрой, ни о чем не думать. То есть на время отключиться от реальности. Но это на время, потому что бывают тяжелые формы зависимости. Но это уже отрицательная сторона, мы затронем ее чуть попозже. Некоторые игры, такие как стрелки, например, улучшают рефлексы, реакцию. Такие игры, как стратегии, улучшают логику. То есть твоя задача там привести твою армию к победе. Поэтому они учат мыслить логически, стратегически. То есть, ну, скажем так, масштабно мыслить. Такие игры, как, ну, допустим, Assassin's Creed. Они обогащают наше знание о каких-то исторических событиях. Ну, то есть, ну, исторические факты, данные. То есть игра может развивать? Да. А скажи, пожалуйста, а разве нет таких случаев, когда э, игрок не понимает грани между виртуальным и реальным миром? Ну, да, такие случаи нередки. В основном это из-за онлайн-игры. Например, по новостям были случаи, как один житель Китая умер от того, то что 150 часов без сна играл. Такое возможно. А скажи, может умер, ты знаешь? Умер от истощения. Да. Вот. А скажи, пожалуйста, может ты знаешь, каких игр надо опасаться, которые могут привести вот к такой зависимости, где путаешь себя с реальным, с реаль... реальность и с виртуальным героем? Ну сейчас такие глобальные игры, например, как Вов, WoW. там она игра очень интересная, очень интересная, которая ты просто сначала время отключаешься, а потом все чаще, чаще, и ты уже не замечаешь, где реальность, где виртуальность, то есть она тебя затянула. А для тебя скажи, компьютер является другом или помощником в подготовке домашнего задания, в поиске информации. Кто он для тебя? Ну, в данный момент вообще я стараюсь это замечать, потому что, во-первых, компьютер, он неплохой способ убить время. Все-таки это как-никак это досуг. То есть можно не только играть на нем, можно и смотреть фильмы. То есть, если даже не затрагивать не чисто только игры, а вообще глобальное, что можно делать на компьютере, слушать музыку, смотреть фильмы. А если это касается с точки зрения информации, то интернет – это бесценный источник информации. Например, недавно э, запускали спутник, который сделал один японец, и он, он сказал, то, что инфа... благодаря интернету можно сделать все, все что угодно, потому что это бесконечный источник информации, который постоянно пополняется. Скажи, пожалуйста, есть ли в твоем окружении знакомые, которые, э, можно сказать, зависимы именно от компьютерных игр? Да, было пару знакомых таких, которые в Москве, из-за у них плохое зрение. Но по ним вроде как не скажешь, нормальные люди, но все-таки они зависимы от этого. Спасибо Потому, большое. Много времени правда, Спасибо большое. О. Мы провели опрос третьих-четвертых классов нашей школы. Можно сказать, что 70% учеников играют минимум часик. Выключают сами компьютерную игру, играют, могут поиграть в свободное время или играть с друзьями. 10% учеников не имеют компьютер, значит и не сидят за компьютерными играми. 15% учеников считают компьютер своим товарищем и не расстроятся, если его не будет. 5% считают компьютер своим другом и вечно общаются о компьютере. И над этим можно, нужно задуматься. Нет, я не плачу и не рыдаю на все вопросы. Я открыто отвечаю, что наша жизнь игра, и кто ж тому виной, что я увлекся этой игрой.